Пацаны, внимание. Главная причина стука. 5 СТО смотрела. Шаровые, наконечники, гранаты, подшипники поменял. Все, что можно. Ромашки поменял. А вся херня вот в этой вот стоечке. Вроде все нормально. Только слегка потек амортизатор. Работает вообще как новенький. Смотрите, опускается, поднимается одним пальцем. А теперь самое главное, слушайте внимательно. Это горизонтальный стук. Это просто вот сбоку. Когда ты едешь, оно тебя стучит как часики. Причем не важно, чи на ровной, чи на кривой дороге. Чи под горочку, чи с горочки, чи накатиком, чи с разбега. Оно вот как часы щелкают. Так, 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 так. А последнее, что мне добило, и я понял, что это вертикальный стук. Очень похоже на звук, кстати, шаровый. Ну вот. Пользуйтесь на здоровье.